Было такое действие, все его освещали очень активно, ну, в том числе и массовой информации, о том, что губернатор наш Александр Петик с определенными чиновниками, и бизнесменами поехали в Одессу и подарили экипажу э, из катера метеостанцию за 60 тысяч гривен. Ну, человек, который имеет, я человек, который имеет там, не скажу, не определенное отношение к военным, могу сказать, в данной ситуации, когда проходит спецоперация, на востоке Украины. Когда солдаты, когда Николай Петрович посетил говорят о том, что у них нет элементарных условий. У нас сейчас военно-морской флот не находится в стадии войны, каких-то действий. Зачем туда, если можно отвезти туда, где сейчас есть потребность, ну, колоссальная. Ну, это первый момент, ладно, я просто так заметил, по поводу того, что сейчас сказал Олег Владимирович. Значит, у нас есть достаточно фактов, фактов, не сплетен, о том, что старая коррупционная схема, которая здесь налаживалась командой Ларина Николаевна, сейчас успешно продолжится нашим губернатором Александром Петер. Эти факты с подтверждением. Я просто как бы на данный момент не могу их здесь выложить Но Почему? Mm -hmm. Да, потому что есть такая пословица: старая осведомленное оружие. То есть из средств массовой информации товарищи узнают, о чем мы имеем в виду, и буду это все дело немножко замыливать и так далее. Эту информацию мы готовы подать непосредственно в центр принятия кадровых решений, то, в администрацию президента. И если с нами выйдет на контакт, я думаю, мы добьемся этого, что вы, представитель этой организации, но это все выложим. Это первый вопрос. А второй вопрос по поводу депутатского корпуса. Есть же еще такой вариант, как выражение недоверия депутатов, большинство депутатов, двумя мы, мы можем просто сделать моментистику. Мы можем обратиться к депутатскому корпусу и посмотреть, кто как настроен на проведение деятельности нынешнего губернатора из депутата. Потому что э, четко прослеживается смена элит, которая должна произойти по определенным причинам, которые мы все последние 8 месяцев наблюдаем, она не проходит. Э, настолько старые элиты, которые себя скомпрометировали и бизнесы политические, они въелись в эту ситуацию, не хотят ни вправо, ни влево, им выгодно в таком киселе находиться. И люди могут просто проявить себя. Кто проголосует, мы увидим, я думаю, это будет информация публичная, мы увидим э, по именам, кто за, кто против. Как вариант. Эта идея пришла просто в буквально в голову, и мы можем просто посмотреть непосредственно то, что происходит у нас. Смотрим, говорить о Киеве, администрации президента, да, Академии, а у нашем депутатском корпуса. И оно будет, я думаю, станет ясно. Если вы меня поддержите, можно будет такое заявление сделать.